Вот тоже очень интересный домик. Тоже он планировался как планировка у него на одной печи, как бы дом. Он уже чуть меньше, чем тот, который мы рассматривали в предыдущем видео. Этот дом 10,7 на 11. У него по стяжке получилось 99 квадратных метров. Вот он уже на 12 квадратных метров, 13 меньше, чем вот предыдущий аналогичный такой проект на печи. Здесь газ будет подключаться уже, хозяева решили газ. Отопление будет на теплых полах. Вот гребенка теплых полов. Вот вся газовая система, газ, бойлер. Ну, стандарт. Но это нас интересует больше. Так, ну по планировочке быстро пробежимся. Это прихожая, справа котельная, слева как бы такая гардеробная, кладовочка, холоднушка. И здесь вот такая планировка. Это такой большой кухня с залом. Здесь, вот здесь кухня предполагается. Здесь зал. Вот это маленький кабинетик. Так. Здесь спальня. Спальня тоже вспоминаем вот такую деталь за счет как бы встроенных шкафов. Идет перекрытие над шкафами, и у нас получается там такая дополнительная гостевая комнатка. Чиллаут ее мы называем. Вот, не мы, а нам так сказали, что грамотно это называется чиллаут. Вот, гостевая, как бы там матрас кидается. Так, дальше. Вот эта ниша для печки, но здесь хозяева выбрали камин, будет устанавливаться. Здесь у нас ванна, душ, тоже парилочка такая небольшая с окошечком, окошко в парилке, лиственница не покрытая снутри ничем, остальные окна пластиковые. И еще одна спальня, комната, вот еще одна, значит, ну, здесь квадратов 13, наверное, комната. Вот, значит, общая площадь, значит, 100 квадратов по стяжке. Ну и плюс там еще чиллаут, там этот вот верхний, тоже там квадратов 10-12. Вот о отоплении. Если у нас вот выбор стоит, что ж установить такой дополнительный к газу на случай отключения электричества, или газ пропадет. Вот, конечно, можно электрокотел повесить, но все это зависимость. Вот здесь у нас пока стоит такой для работы котел профессор-доцент Бутаков. Вот для такого быстрого нагрева помещения он очень хорош. Потому что буквально через полчаса, минут, да, 30-40 уже в доме тепленько. И можно, так сказать, трудиться, дальше продолжать работу или жизнь. То есть, но он, конечно, очень прожорливый. Чтобы держать температуру там в районе 20 градусов, то есть, если в отличие от печки, которая у нас вот стоит в таком же похожем проекте, но она топится раз в сутки и держит спокойно эти около 20 градусов температуры, то здесь в 3 раза больше надо как бы топить вот этого нашего доцента, чтобы поддержать это тепло. Поэтому если дом изначально планируется не для постоянного проживания, а наездного, конечно, надо ставить вот что-то из вот этой серии, либо каминную вставку какую-то, либо йотл, там такие чугунные топки разные, либо вот булерьян. И тогда вы быстренько приехали, даже если нету газа, электричества, быстренько натопили, и через полчаса, 40 минут уже абсолютно комфортная температура для жизни здесь уже есть.
Потому что если речь идет о мощной печи, то печку, как мы понимаем, она будет из 3 поддонов минимум кирпича. И вот эти кирпичи, пока мы не нагреем, они не начнут отдавать. Поэтому печное отопление, оно уже для постоянного проживания. И потому что ввод вот в такой рабочий режим печки будет порядка 3-4 дней с того момента, когда она начнет уже отдавать от этой хапочки. Поэтому вот надо учитывать очень важный этот момент, чтобы потом печка не разваливалась на 2 части и не кричать, что она вот не отдает тепло. Нет, печка прекрасно работает, и в этом бы доме она прекрасно справлялась бы, что этот дом чуть даже поменьше, чем предыдущий. Вот. Но для такого временного использования лучше использовать вот такого варианта воздухонагревателя. Вот. Ну, еще покажем потом печку, чтобы это было в одном видео. То есть в похожем доме, как она справляется тоже с таким домом. Так, еще немножко надо добавить, что таким небольшим минусом является такая очень сильная закоксовка дымового канала. Если ее ставить на такое длительное очень горение, зажимать ее как бы, то очень коксуется дымовой канал. Но обратно-таки использование сухих хороших дров меньше будет всех этих налетов и всего остального. Хотя и в печке тоже сырые дрова ее быстренько разрушат и забьют. Поэтому лучше использовать, конечно, дрова сухие, заготовленные заранее. Вот, да, и в этом доме тоже крыша утеплена 30 сантиметров по наклонной. И вот этот уже горизонтальная площадь, она забита полностью от 30 до 60 сантиметров. То есть по утеплению крыши, по строению стены, здесь тоже 30-ка блок и 5-ка каменная вата снаружи под штукатуркой. Вот эти 2 дома абсолютно идентичны. Вот, поэтому можно как раз таки достаточно интересно сравнить вот это отопление. Здесь сейчас в доме тоже около 20 градусов. Термометра нету, но на ощущение как бы достаточно тепло. Особенно когда в начале затапливаешь, так тут и все 30. Потом она хоть более-менее уравновешивается. Вот, ну и второй дом. Так, и вот наш второй дом. Второй дом. Он по площади практически такой же, чуть-чуть больше. Если тот дом у нас по первому этажу по стяжке был 99 квадратов, то этот 112. Значит, но в этом доме уже установлена колпаковая печь по системе Кузнецова, двухколпаковая. И отапливается он вот такой печуркой. Так, на улице сегодня ночью было минус 10. Сейчас в доме 18,4 градуса. У нас счетчик у нас уже стоит, я говорю, 10 дней на месте, чуть-чуть продвигается. Ну вот 11,87. Вот 2 дня назад был 11,82. То есть у нас электрокотел отключен, теплые полы наши отключены, потому что у нас положена плитка. И поэтому у нас сейчас отопление происходит только одной печкой. К выбору, значит, мы сейчас размышляем о выборе печки, либо какого-то камина быстрого горения. Вот в данном доме тут печка стоит. И она прекрасно справляется вот такой закладкой одной. Вот сейчас мы только разожгли. Вот полная топка дров.
И вот такая закладка поддерживает спокойно в этом доме температуру от 18 до 20 градусов. Вот сегодня ночью будет мороз 20 градусов. Ну, я уже уверен, что он спокойно будет держать эту температуру. Он не сможет там сильно охладить этот мороз. Вот здесь такое же утепление крыши по наклонным поверхностям 30 сантиметров сверху, по горизонтали от 30 до 60. Площадь чуть-чуть больше вот за счет кухни. Вот, но вот эта одна охапка дров спокойно поддерживает температуру в доме, еще раз повторяюсь, от 18 до 20 градусов. А в том же доме, во втором, у нас для поддержки такой температуры в течение всего дня требуется 3 таких охапки дров. Но это печка, это надо понимать, что это печь, и для ввода ее в режим нам потребовалось 4 дня. Вот на 4-й день она только начала отдавать. Поэтому, если предполагается дом именно как бы не для постоянного жительства, а наездами, то, конечно, надо ставить вот такого какие-то топки чугунные быстрого горения, которые через 30-40 минут дадут такую хорошую температуру в доме. Потому что печь это именно для постоянной жизни. Вот, поэтому, ну, еще раз повторюсь, надо понимать, что это 3 поддона кирпича, чуть больше 3 поддонов кирпичей, которые надо сначала нагреть, и только потом они начнут отдавать. Поэтому печь не любит этих быстрых разгонов, быстрых, то есть резких этих раз в неделю топлений, потому что она будет вся трещать, будет напрягаться. Вот. А при вот медленном вводе и всю зиму по охапочке закидывая, она просто прекрасно справляется с домом. И вот, поэтому вот эти вот вещи надо учитывать при выборе именно дровяного отопления на плюс, да, конечно, все зависит от разумной площади. Печка все-таки такая, она вот, этот дом 112 квадратов по этой, плюс еще вверх в районе 120 квадратов. И это максимум все-таки для этой печки, которая она будет тянуть. Потому что температуру поднять выше 20 градусов у нас, мы не ставили такую цель. Может, если 2 раза в день ее топить, она поднимется. Но это уже там при эксплуатации жизни. Но вот такая 18-20 градусов температура держится. То есть поднимается до 20 после протопки, 18 падает при температуре на улице от 0 до минус 10 градусов. Вот сегодня будет минус 20 обещают, вот посмотрим. Думаю, ничего особого не случится, прекрасно у нас справится. Вот. Поэтому вот такая разница между печным отоплением и такими булерьянами, доцентами, бутаковыми быстрого горения.